Приветики, ребятки, приветики. Сегодня мы вместе. Как вы видите, мы не одетые. Вот, я вообще в купальнике и в юбке. А я вообще в пышном платье, даже не знаю зачем. И да, меня зовут Катя, а меня зовут Юля. Вместе мы сестрички. Сегодня будет рум-тур по нашему дому. Есть. Юлечка, сиди пока что тут, а я покажу свою комнату. Пойдемте за мной, ребятки. Идемте. И вот вы пришли на мой дом, смотрите. Вот тут сумочка. Ну, как вы сами видите, тут вот. Тут одежда моего младенчика, вот тут он, вот. Тут у меня, как вы видите, как нам называется, ну, который снимает, забыла уже, так. Тут телефон мой, сумочка, наша с вместе Юлей фотография, косметика моя, обувь моя, шапка моя и весь стол мой. Дальше идем к моей кроватке. Вот так она выглядит. Кстати, это мой купальник. Да, вот. Тут пушок. Такая вот покрывало с подушечкой. Дальше мы видим младенчиков маленький. Это наша сестренка. А это маленький пупсик маленький. Это мой ребенок. Дальше мы видим диван с подушкой, кресло с подушкой и диван с подушкой. Не с подушками, коврик с кошкой. Дальше мы видим тут телевизор и компьютер мой, и кактусик с... Как что-то его забыла. Стульчиком и елочку нашу. Дальше кухня. Тут мы видим... всякие наши вкусняшки, тарелки, молочко для нашей детьми, ребенка для молочко и кушанье, конечно же, мороженка. Дальше у нас идет стол кухонный, тут у нас водичка, дальше у нас идет молочко, дальше у нас идет кран и печка вот там, да. Дальше у нас идет такие... Стоп, это уже моя комната. Ах да, забыла. Так, вот моя комната. Тут у меня много обуви. Это такой подокончик, как говорится. Дальше у меня фен такой. Вот такая вот сумочка, планшет и единорожка. И моя любимая кровать. Ах! И дальше у нас такой вот сумочка, да, которую я сделала. И такая вот комодина. Ну и вот наш такой вот домик мы вам показали. Если было интересно, то поставьте нам лайки и напишите в комментариях, сделать ли рум-тур по гардеробу нашему. У нас очень много вещей. Ну а с вами были мы, сестрички. До новых встреч, друзья. Пока! Напишите в комментариях, если хотите распаковку. Ой, какую распаковку, блин? Это на гардероб. Рум-турчик на гардероб. Если хотите, напишите в комментах об этом. С вами были сеструшки Хатушки.